Куда ехать-то? Везде все белым-бело. Все, я уже ничего не вижу. Что, останавливаться, что? И останавливаться вроде как типа нельзя. Блядь, несет. Боком, боком, боком. Ветер сдувает прям по снегу, по льду. Ребят, я вот не знаю, правда, как на телефоне видно, что или не видно, но вот у меня вообще все белым-бело. Ну, до этого ничего не текло, я просто крышку открыл, смотрите. Это я вот ключом начал выгонять отсюда. Смотрите. Приехал я на загрузку. Сегодня я выгрузился, уже поздно. И вот приехал в Октябрьский. Ну, здесь очередь. Сказали, вызовут. Сейчас машина немножко отстоялась. Пойду проверю уровень масла. Уходит, не уходит. В расширителе я вот дорогой просто... Она не выкидывала ничего. Сейчас расскажу, как было. Не выкидывал ничего, остановился сам проверить. Крышку верхнюю открыл, ничего не льется. Нижнюю открыл, там вот такая кашица. Я давай этим ключом на 10 выковыривать, думаю, побольше ее выгнать. Ну, смотрю, да, она также и этот, ну, как пенится, вот, как, я не знаю, вот реально, как будто вот разные, то, что антифриза налил, может быть, какая-то реакция пошла. Вот. Ну, закрыл крышку, доехал до отсюда. Ну, машина тут, ну, не греется, ничего, печка работает, все, горячим дует. Теперь думаю, что ехать, не ехать, как бы, это страшно. Вот. Блядь, что, отказываться от загрузки или грузиться. И тормоза, короче, у меня же до этого сгорели тормоза. И что-то все хуже, хуже, хуже. Сейчас вообще их практически нет. Я, короче, думаю, блядь, что же делал? Думаю, наверное, полностью, что, блядь, они сгорели. Что, блядь, как решать проблемы? Ну, коллега, он подсказал, говорит, а ты, говорит, подводил их. Я говорю, блядь, нет, что-то я не собрал. Он говорит, ну, если у тебя они прижаты были, стирались. Колодки-то по-любому там чуть остались. Подведи. Я говорю, ё-моё, точно, наверное, надо подвести, попробовать. Сейчас я пойду проверю уровень масла, антифриза. Посмотрю, там внутри давление есть, нет. И пойду подведу тогда. Вам сейчас фонарик возьму, переоденусь и полезу под машину. Ребята, 2 колеса подвел. Сейчас вот покажу, как подводится тормоза. Ставите чурбачок под этот, под подушку. Потом, смотрите, идем. Поднимаем прицеп. Но это лучше делать, когда пустой. Сейчас поднимем, я думаю. Так. Нормально. Подняли. Подходим, крутим колесо, ногой, оп, крутится. На одном колесе накладки еще были, перед этим ставим противооткатники. На одном колесе были накладки, на другом один металл остался, тормозов практически нет. Смотрите, вот есть такие трещотки. Грязно, почистить бы их. Так, как вот так вот, да. Смотрите, затягиваем до конца. Чтобы не ошибиться, я всегда домкрачу колесо. Ну, домкратом долго, проще вот так. Подушку. Когда колодки есть, там чуть-чуть подтянуло, они уже все, это вон стерлись.
Не знаю, сейчас может быть там чисто металл уже остался. Но если есть накладки, чуть-чуть остались, то сейчас это. Вот на том одном колесе накладки сохранились. Не знаю, конечно, в каком состоянии, но мне до дома доехать. То тормоза вообще слабые. Сейчас. Вот. Доходит. Нормально они так сгорели. Чтобы подвести нормально, затягиваем до конца, все. Колесо не сдвинешь. И на 2 щелчка обычно я пускаю вот. Толкаю чуть. Раз. 2. Должен крутиться. Не крутится. Попробуем еще один щелчок. Оп. Блять. На 3. Ну попробуем еще чуть-чуть тогда. Может, рукой просто не получается. Сейчас попробую, вылезу. Должно крутиться вообще на 2 щелчка. Я сейчас попробую, может. Нет. Дираж, значит я еще сейчас отпущу, пока не начнет крутиться. Может, что-то, конечно, там уже распор стал. Хотя бы принцип я вам показал. Одно колесо подвелось, другое что-то нет. Ну, значит, колодки все распор, наверное, уже. О, все. Получается, подвелось наполовину. Наверное, скорее всего, одна нижняя уже стерлась до металла. Я бы их... Вот, все, колесо крутится. Ну, чуть-чуть подвелось. Сейчас вот эти колеса тоже слегка подведу. Всякий случай проверю. И уже этот... Скоро грузиться будем. Может быть, чуть-чуть получше станут тормоза, потому что их вообще как будто практически нет. Как на газели, когда задние колодки сотрутся, только мордой тормозишь. Вот у меня тягач только ловит. Прицеп вот эти только передней оси ловит. Переднюю ось, потому что там тормозные камеры стояли. И эта ось отключена. А это колесо и те два. И этот сожглись, так сказать. Ребят, здесь пока жду загрузки, он фуриста встретил. Маленького. Шведская сцепка. Вот здесь они такие гоняют, он пластик возят. Стекло, да, я знаю, что оно грязное. И боковые грязные. Ну, это завтра уже помою. Сейчас я уже наковырялся. Он сейчас залазил под прицеп, подводил. Посмотрим, что там выйдет. На одном колесе чистая одна колодка. Даже срубать не придется. Короче, там может быть даже и сами колодки придется выкинуть, в сборе брать. Не знаю, там что-то уже с барабанами. Короче. Такой расклад. Сказали, сегодня, наверное, не успеют загрузить, завтра будут. Да, но товары здесь реально пару тонн максимум. Да и пару тонн, наверное, не будет. Вот здесь. На хорошую одиночку, вон сколько места здесь осталось. Вот мои запчасти. Она вот, и, видать, уже вареная была и уже давно отгнила, там в нескольких местах только он держался. Энергач. На яме, видать, и отвалился. Ладно, закрываемся, идем за документами и едем. Ребята, короче, купил я себе резинку сзади на прицеп. Сейчас взял еще 15 литров антифриза Дзержинского. Ну, мне все равно доливать. Самый дешевый. А я вот такой полярный круг за 1000 рублей я, в Октябрьском покупал в магазине. А здесь уже доехал до другого. Здесь подешевле есть. Дзержинский. В принципе, я думаю, его нет смысла подделывать, потому что он и так дешевый. В общем, я на объездной. Ну, это я остановился. Чуть подождал. Верхнюю крышку приоткрыл. Ну, я смотрю, там грязь пошла. Потом чуть остыло.
Я вот эту тоже крышку открыл, посмотреть, что там. Ну, короче, там хорошо, вот потихонечку грязь отсюда выковыривал. Вот такой. Вон она. Смотрите. Вот оттуда, которая пустая. Отсюда все вычищал. Короче, сейчас я здесь отмою немножко и положу, чуть остынет. Пока, наверное, кофейку попью. И до выгрузки осталось 200 километров. Надеюсь, что все нормально будет. Но у меня подозрение, что это масло попадает в антифриз. Хотя масло, посмотрел, масло уровень. Вот она постояла. Конечно, наклон здесь. Небольшой наклон. Но все равно. Как бы почти уровень там есть. Ну, в принципе, как было, так и есть. Вот что хотел сказать. Ребята, доехал я в Знаменский. Через стекло сейчас не видно, но идет дождь. Он сейчас видно будет. Все зеркало во льду. Все машины во льду. Полностью. У меня с машины периодически стенты, куски льда сантиметров по 10, по 15. Ветром сдувает, и то на крышу мне кидает, то сюда. Ветрище сильнейший. Машину качает. Ну и гололед. Вон. Видно. Машина вся обмерзла. У меня за счет того, что автономка работает, поэтому на стеклах сразу ставит. Принял решение дальше пока не ехать. С утра лучше там видно будет, может посыпет как раз. Потому что погода плохая совсем. Здесь осталось 50 километров до Пугачева. Все. Добрых снов. Ребятки, доброе утро. Хорошо на улице. Уже плюсовая температура, походу. Да, +1. Сейчас выходил, подтаяло. Надеюсь, сильного гололеда не будет, но на улице кашется. Буксовать-то по-любому сейчас слегка будет. Пойдем сейчас позавтракаем и выезжаем. Вон. Снег почистил там вот слой льда. Ребята, приехал я на выгрузку. Стою здесь уже 1,5 часа. Вот я сам не русский. И если честно, ненавижу больше всего выгружаться у нерусских. Потому что вот он, наверное, 3 двойки приехал. Нас поэтому, наверное, нас нерусских и ненавидят в России. Он меня торопил с 7 утра назвал. Ну ты где, ну ты где, ну ты где, ну ты где? Я говорю, ну 50 километров осталось. Я говорю, подъеду. Прошло 1,5 часа. Не мог дозвониться до него. Я приехал на базу. Без него выгружать не будут, потому что... Я говорю, ну пломбу что, вы не можете без него сорвать? Нет, он должен пломбу смотреть. Блядь. Ну ладно. Удивляюсь. Может быть, конечно, так и должно быть, правильно, но... Не знаю, для меня это как-то странно, дико. У него здесь магазин, в принципе, большой. Грузчики там, продавщицы, ну, много людей. Вот, ребята, вот в таких условиях работаем. Крайний север покоряем.
Вот работа такая у нас тяжелая, но малооплачиваемая. Ребята, вон ветрище какое у меня. Машины ходуном ходят. Пытаюсь в подъемчик заехать, чтобы это не встать. Давай. Ай, с полей снег гонит. Короче, решил я пустым ехать. Поливать я хотел. Была здесь загрузка с Пугачева за 17 тысяч. 20 тонн. Ну, позвонили, хотели 20 тысяч предложить ей. А она говорит, а 22 тонны берете? Ну, говорю, ну вообще нет. Вообще так не перегружаем. Ну а если загрузим 22, какая ставка-то будет? Она говорит, какая? Такая же, 17 тысяч. Мы такие, да нет, ты что, прикалываешься, что ли? Ну да, мы вот хотим 20, не 20 тонн. У них, то есть, торг там был. И торг не в ту сторону, не в нашу, а в свою. Типа, мы 22 тонны хотим отвезти за эти деньги. И ребят, не. Так дело не пойдет. Ну и все, ладно, я вам перезвоню. Ну и все, короче, пропало. С Пугачева была загрузка. Муку везти на Карла Маркса. Как раз где я в Саратове выгружался, там газелями вывозили, потому что там к ним не подъедешь. В частный сектор, в подъем с узким поворотом таким. Вот в такую же погоду я не смог, да и не стал. И там я, грубо говоря, когда еще до туда не доехал, уже буксовал. Думаю, да нет, ребят, даже суваться не буду. Теперь, главное вот эту дорогу всю пройти. Здесь что-то вообще жопа. Метель такая. Домой бы быстрее попасть. Зачем я здесь поехал? Здесь такая трасса-то глухая, особо здесь сильно много никто не ездит. Ладно, будем прорываться, потому что вот реально дорогу не видно. Вот у меня все белое сливается. Глаза болят от этого, что вот, как солнышко светит, снег дует, ветер дует, снег. Короче, все сливается, вообще везде все белое. Вот куда ни посмотри, все белое. Вот как будто, знаете, так вот, с темной комнаты заходите в темную комнату и резко свет включаете. Вот прищуриваетесь. Вот здесь так же. Вот прям прищурился, как азиат. И все, и едем. Едем 35 километров в час. Эх, блин. Пока отвлекся. Чуть снег не задел. Зеркала, естественно, тоже ничего толком не видно. Что там? Грязь же кидала со снега, с водой. Ладно, будем ехать по прибору. Вот, смотрите, вообще ничего не видно. Эх ты, надо еще сбавить. Ну вот в такую метель я давно очень не попадал. Были на трассе метели, но не настолько сильные. Эта трасса тоже постоянно переметает в сторону. Вот после Пугачева, в сторону Ивантеевки. Сейчас-то я еду в сторону Саратова, как типа по объездной Пугачева. Блять. Куда ехать-то? Везде все белым-бело. Все, я уже ничего не вижу. Что, останавливаться, что ли? И останавливаться вроде как типа нельзя. Блядь, несет. Боком. Ветер сдувает прям по снегу, по льду. Ребят, я вот не знаю, правда, как на телефоне видно, что или не видно, но вот у меня вообще все белым-бело. Я это вот прям не придумываю, ничего.
еще в прямом эфире. О, чуть-чуть небольшой просвет. Вот здесь бы, если бы что-нибудь чуть-чуть хотя бы песочком или чем-нибудь сыпали, хоть видно было бы дорогу. Дворник опять отвалился, чинил, тягу погнуло там, да, он слетел, ветроган был и, короче, налить. И он отлетел. Блядь. Когда уже все нормально будет? Я вот морально уже что-то выжат, как лимон. И физически тоже. О, тут посыпано, хоть дорогу видно. Телефон, конечно, всю такую ситуацию не передает. Но это жесть. Там прям дорога была, как из фильмов ужасов. Как страшно было тоже, в принципе, останавливаться прям практически, потому что мало ли кто в жопу приедет, вот так будет ехать, вот так аварии получаются. Поэтому, ну, как бы, блядь, вроде останавливаться страшно, а ехать вообще ничего не видно. Вот здесь с перерывами метель. Автобус даже улетел. Газель сдуло ветром. Не смог там остановиться, помочь ему, потому что ветрище, метель, вообще ничего не видно. Опасно даже вот выходить из машины. Вот сейчас вот это. Я вижу, братан. Давай, пробуй. Сейчас будет пробовать автобус доставать. Давай, братан. А, 2 автобуса улетели. Зацепил другой. Не понял, а что он его обгонял, что? Сейчас поближе подъеду. No, this is the channel, Thomas channel. This channel, Thomas channel. Can I... Че болтает, сам не понимает. Что-то я не пойму, там что, автобус обгонял и улетел, что ли? Вон они. 2 встретились. На Самару до полной остановочки. Ребята, вон, смотрите, столбы поваленные. Увеличить. Провода лежат, висят. Не пойму, ветром что ли их повалило? Вышки. Ну, кстати, возможно. Они, вон, смотрите. Ветер такой, что он нагнул их. Он их нагибает вон в сторону. Видать, плюс еще наледи на проводах. Сейчас вот сниму. Вон, видите? Он как бы нагнулся в левую сторону. Видать, наледи на проводах и ломает просто столбы.
электропередачи там повалило. Вон столб, я думаю, видно. Наклонился уже, значит, вот-вот упадет. Балаково проехали. Здесь вон авария. Снимать особо некогда. ДТП. Сейчас пропустим встречку и поедем. Ребята, вот здесь уже еду по объездной в Саратов. В Пугачеве выгрузился, ехал потом метель, все это. Суть такая, что хотел сказать. Вот с Октябрьского, ну считай, получается, проехал я на порядка 700 километров. Сейчас уже, ну, нисколько пока не доливал, печка греет горячим. Но масло уровень, я останавливался, сколько раз проверял. Все-таки, значит, это газы идут. Значит, просто они как-то слабо идут. Благо, что, ну, считай, здесь до Саратова осталось километров 20, наверное. Вот. Неприятно, конечно, но будем разбираться тогда, что это. Компрессор, прокладка под головкой или головка. Или откуда она там еще может быть. В общем, так. Печально, но ничего страшного. Победим мы это. Ребята, сейчас у друга масло поменяли в Газели. Я тут дурачусь. Ну как? Звук мне нравится. — 300 лошадей. В Газели бизнес. Да, здесь, конечно, протереть надо, но ничего, это рабочая машина. На ходу бы так газануть. Посмотреть, как она, блин, вжимает в сиденье.